Привет! Добро пожаловать в мою мастерскую. Сегодня мы продолжаем создавать наш морской календарь. И сегодня на повестке дня у нас апрель. Наверное, это был самый трудный месяц, поэтому я воспользовалась вашей помощью. В Инстаграм вы мне наприсылали, что для вас апрель. И сегодня попробуем сделать такую сборную солянку из всех ваших ответов. Пока я показываю палитру на сегодня, не забудьте подписаться на канал и поставить лайк этому видео. А еще буду благодарна за любой комментарий под всеми роликами. Я читаю похоже, не похоже, откликается, не откликается, поэтому не стесняйтесь, пишите ваше мнение. Итак, апрель какой он? Он грязный, он мокрый, он серый, но при этом, если выпадает хороший апрель и есть солнечные дни, они ощущаются иначе, чем в марте, потому что в апреле уже гораздо-гораздо теплее, и, возможно, в яркие солнечные дни мы ощущаем прилив жизни. Вот, наверное, что-то такое. Но таких дней мало, поэтому и картина в целом будет преобладать темные тона вот этой вот меняющейся погоды, а света и солнца будет совсем немного. В общем, не знаю, как у вас, но когда выпадает хороший солнечный день в апреле, я все время радостно хожу и говорю: скоро лето. Вот, поэтому, наверное, у горизонта сегодня будет такой проблеск желтого охристого цвета, чтобы показать, что скоро лето. Писать я начинаю все точно так же. Я заполняю полностью холст цветами, которые мне необходимы. Опять-таки я иду градиентом от индиго через берлинскую лазурь и добавляю немножко королевской голубой. Сейчас мне особо не важны мазки, я просто покрываю белую бумагу, потому что дальше я буду все это дело тушевать. Я намечаю примерно цвет и сразу же перехожу на воду. Воду я решила сделать более бирюзовых оттенков, наверное, потому что если у нас у горизонта будет с вами желтый цвет, желтый в переход на синий и на индиго даст нам зеленых оттенков, поэтому, наверное, мне и воду хочется сделать более зеленоватой, более бирюзовой. Ну и плюс она должна быть светлее, потому что март, он такой, знаете, был самый, наверное, темный, все растаяло, все начинает цвести, поэтому и вода должна быть уже на тон светлее, либо иметь другие оттенки. Поэтому сегодня она будет бирюзовая. Начинаю все тушевать, делать такую идеальную подложку под мое будущее небо. Делаю я это кисточками с Алиэкспресс, это кисточки для макияжа. Не знаю почему, но очень часто удивляются и спрашивают, неужели можно рисовать, тушевать кисточками для макияжа. Конечно, можно, это же кисточки. В общем, вот такой лайфхак, я ими пользуюсь всегда, это прекрасная вещь. Закладываю наши яркие желтые оттенки, желтый плюс охра и немножко неаполитанской телесной. И все это дело стушую и уже начну прорисовывать. Хочу напомнить, что у меня есть онлайн-уроки, в которых я более подробно рассказываю про свою технику рисования с объяснениями, с пояснениями, с более детальной проработкой картин, больше формата, больше информации, больше деталей. Плюс со своими учениками я всегда на связи в Инстаграм по любым вопросам. Если что-то не получается, я консультирую. Если вы хотите учиться у меня, ссылки будут в описании. Начинаю прорабатывать уже более детально облака, стык нашего синего облака с желтым засветом. Наверное, это будет самое трудное место, потому что желтый синим нам даст с вами зеленый, и очень опасно в небе уйти полностью в зеленые цвета, поэтому будем немножко сглаживать все это дело королевской голубой и неаполитанской телесной, чтобы у нас такая прям чистая зелень не выползла на картине. Ну а принцип набора облаков, вот этих штормовых, будет точно такой же, как и в предыдущем месяце. Я пользуюсь двумя кисточками, я делаю, допустим, сейчас более светлые мазки, и все это дело притушевываю маленькой тушевкой. То есть они такие более плавные, становятся более бархатные. Нужно пройти все небо, сделать более светлые просветы, а потом затемнить наши облака, чтобы появился как бы объем. Сейчас у нас есть средний цвет, мы добавляем с вами что-то более светлое и что-то более темное. И как бы получается такая объемная картинка.
Расписала небо по цветам, теперь будет мое самое любимое. Я просто пальцем буду делать... Я не знаю, что это. Возможно, это лучи солнца, которые проглядывают через облака. А может быть, это дождь. Такой, знаете, освещенный солнцем. Я не решила. Напишите в комментариях, как вам кажется, это похоже на дождь или это похоже на лучи. Но пальцем рисовать супер приятно. После того, как наметила, возвращаю линию горизонта тушевкой и дорабатываю немножко кисточкой. Примерно как-то так. Посмотрим еще в конце. Сейчас начинаю работать с морем. И основную форму ищу просто цветом индиго. Я беру чистый индиго и пытаюсь найти, расположить наши волны по всему пространству воды. Делаю одну волнушку близкую к нам и дальше просто распределю волны по всему пространству по перспективе. Не знаю почему, но море вот на этой картине мне нравится почему-то намного больше, чем на остальных картинах. Оно как-то так получилось легко, органично, при этом очень близко мне по цвету, по композиции. И я прям вижу эти волны, уходящие вдаль. В общем, мне кажется, что море на этой картине самое удачное из всех предыдущих месяцев. Так как у нас желтый горизонт, не забываем раскидывать желтые оттенки прямо в воду. У горизонта я добавляю даже неаполитанскую телесную. Почти белым цветом можно сразу же выделить, подчеркнуть пики наших волн, как некие барашки. Также я немножко хочу сделать пены на переднем плане. И, наверное, буду завершать. Ну и осталось сделать летящие брызги от нашей первой волны. Беру щетину, беру очень разбавленную белую краску и брызгаю. Мне так очень нравится, мне кажется, так смотрится более естественно рисунок. Ну и все, подписываем нашу работу. Мне дико нравится, как получилось. Я даже не ожидала, что апрель будет пока что моим самым любимым месяцем. Он получился такой нестандартный, не знаю, волнующий и такой при этом заряженный. Короче, мне очень нравится. Вы пишите, пожалуйста, в комментариях, как вам, и увидимся в новом месяце.